Сон Христа Бытия– мир, где царит великая любовь и чувство знания единства всех и всего в каждом сердце. И утверждаясь до плоти тел в том состоянии, дыша любовью, мы наполняем дыханиями любви единые поля сна, каскадно заменяя все энергии по трио бытие. И в том мы настраиваемся сакральные триады дома, утверждая глубже великое триединство во всех структурах сна и продолжая раскрывать программы триализации. Мы настраиваемся с троичным аранеутроном, скипетром, державой, ключом крестом Вознесения и Развития, всеми крестами Христа, истинно нательным крестом, продолжая глубже раскрывать в каждом ядре врата нулевой точки, в смыкании большого и малого. И настраиваясь мечами управления токами рассвета и хаоса и всеми другими направляющими инструментами, заведем эти токи аранеоплазм, дыхание огня любви, проявляя глубже процессы преображения всех роматриц материи до самих основ. Продолжая укреплять смыкание альфа и омега, мы настраиваемся с алмазным остовом колосса, единой опорой проявления и ара-цитаделью духа, глубже объединяя все уровни сферы рая космосов, световые храмы и огни духа в них. Через структуру ара-цитадели духа мы продолжаем укреплять единство сознаний богов-творцов и основателей, космических сил и служб, любви и сил Святого Аранео Духа, раскрывая крылья Золотого Архангела, Бича Универсума. Мы настраиваемся с богами-творцами, основателями, титанами, хранителями основ, богами Олимпа, всей обновленной и расширенной Аранео Хрисмета, богами великого Неосвета, всеми божественными хранителями Дитя Древа Жизни, в обновлении под новое Аранео Единство. Мы настраиваемся с единым аромаргинальным телом и тором, укрепляя огненные аромосты и переправы духа, расширяя тем зону перекрытия. Мы настраиваемся в том и с единой кундалини, процессами глубинных очисток и переноса опыта сна, на его основе утверждая фундамент ара мироздания. Прозревая сознание, мы глубже освобождая энергии Ратверти, мы продолжаем формировать новые ароматрицы материи с настроенности с программами аратанграмма, аракубом Метатрона, всеми паттернами сакральной арагеометрии духа, отраженными в структурах материи и в сакральном теле Дитя Христа. Мы настраиваемся с аропечатями Великого Отца, огненными стопами Христа, огненной плащаницей, структурами ара-саркофага, яйцом жизни и всеми сакральными структурами, которые поддерживают божественный сон. Мы настраиваемся с расширенными построениями Святого Ранео Духа, архангелов и архей, расширенными сетями храмов Святого Духа, что все глубже отражаются в пространствах и структурах мира. Настраиваемся с их пламенами, новыми частотами и качествами, аспектами Ранео Духа, глубже отражая их в ароматрицах и программах развития жизни. Мы укрепляем сотворческие связи сердца с едиными аросетями святых Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, наполняя их сияниями ара-золота Духа и глубже смыкая все вибрационные уровни ара и ара-снов. Гребя сакральные балансы сил ареного света и черноты, созидания и разрушения, мы настраиваемся с управителями Аранео Хаоса, службами силами любви, продолжая совести исцеление и очистки полей равы ментала и единого потока крови. И в неустанных трудах сердец утверждаем глубже великое единство всех сил любви, а значит всех и все, а значит и великого Бога, искренне благодарим. Единый аровосход входит в новый этап проявления в переплетении токов сакральной триады Дом. А всем после цикла очисток и исцелений дитя глубже сливается со своей божественной сутью сердца, приближаясь к оси мира, вокруг которой кружатся миражи божественных снов, и все глубже ощущая покой, тишину, и в том ощущении состояния покоя и тишины время будто замирает в вечном сейчас, ибо в нуле прошлое, настоящее и будущее неразделимы. Обретая новые глубины прозрения, утверждаясь в состоянии пробужденного наблюдателя сна, дитя восходит над реальностью сна, через врата сердца все глубже сонастраиваясь с вознесенными аспектами сознания самого себя.
Так продолжается слияние двух снов и вихрей и ара времен, когда прошлое, живущее в состояниях дуосознания разделенности, все полнее заменяется будущим триосознания единства любви Христа. И в слиянии Ра-Я и Ара-Я, пребывающим в Ра-телах плоти частичками сознания, чувственно открывается восприятие новых миров и преображенных себя, а с тем и все полнее проявляется самоосознание себя в новом триобытии. Глубже, входя в врата божественного сердца, ярче чувствуя новое состояние сознания, сакральное Дитя Христос в непрерывных потоках Святого Аранео Духа, в троичном торовом дыхании, продолжает выворачивать и проявлять реалии триос сна Христа во все пространства матриц. И ключ к тому — глубинное осознание единства большого и малого, внешнего и внутреннего, что также отражено в образе древа жизни, чьи корни сплетаются с ветвями. Глубже сливаясь силами и построениями Святого Ранео Духа, преображенными архангелами и сознаниями богов-творцов и основателей, Дитя в Триаде Дом готовится к новому этапу реализации единого восхода, отражая расширенный свет сердца, мудрости, прозрения во внешних полях сна, и тем преображая коллективную сновидческую реальность. И тема сегодняшней медитации обозначена как реализация восхода. И мы принимаем далее, продолжая раскрывать эти многомерные многослойные процессы, послания направителей восхода. Покой сердца, тишина раскроет внутреннее зрение, и в нем увидишь ты мириад миров и звезд, дитя. Блуждание, поиск умом утратит всякое значение, когда поймешь, что всех знаний не объять из тела сна. Попрошает только ум, ибо воспринимает себя телом, отделяет истинного «я», что в сердце дышит и поет, лишь перестав искать ответы, которых нет в природе. Очистишь телесные поля, успокоив равы ментала, ток. Когда перестал искать умом ответ на вечные вопросы, и в душе великая гармония царит, сияет свет любви, ты сливаешься с истинным собою, что есть сам Бог, а с тем ощущаешь истинное знание, что не выразить словами. Стремление к прозрению, гармонии похвально, друг, но в сердце нету времени, есть вечный миг сейчас, и коли наполняешь его движением к совершенству, всегда будешь в пути к нему, но не достигнешь цели. Вспомни, где и в чем быть сейчас — лишь выбор твой. Быть в истине любви или в игре — всего лишь выбор. Потому отпусти же все поиски любви и истины вовне, и лишь полно отпустив, поймешь, ты сам себя искал. Поиск истины во сне — игра и танец разделения. Ведь как иначе, коли ищешь то, что сам и есть внутри? Лишь выбор твой вернуться в ноль над сновидением вернет тебя в квантодом, откуда истина никогда не уходил. Благодарим за послание направителей Аравосхода и глубже вдыхая токи кванта, раскрываем полнее божественное сердце, осознавая, что истина, поиски истины тоже часть игры, ведь все, что нужно, это великая любовь, и суть восхождения — это вспомнить, что мы и сами есть божественная любовь, и тогда ищущий и искомое сливаются в одно, сливаются и все полярные токи, раскрывая глубже врата божественного сердца, осознавая, что мы часть единых полей сознания, часть единых построений душ, пребывая в этом состоянии гармонии, целостности с самим собой. Мы продолжаем пребывать в телах, чтобы удерживать все порталы и все врата раскрытыми, чтобы через них пропускать и проливать в мир эти божественные дыхания и токи любви, которые и пробуждают все тела, все сознания и проявляют
единое перерождение до глубин миромер. И продолжая работать со структурами тверди, со структурами материи, обновлять их, утверждать новые энергии, мы принимаем послание под названием «Становление ара огня в тверди миров». Божественная колесница летит на дитя, что в теле воплощен. То боги великого света спускают проекции со своего трона. Человек в Аралмазе то принимает, вдохновлен событием, ибо тот, кто встал в полный рост на земле, велик ара силой. Нам новым слоем утверждать процессы становления ара огня. Святая Мать готова, как уж и готов божественной любви дитя. Истекает платина по стану, золотом Христа объединяясь, рождая огненный покров в перламутровом сиянием, с перламутровым сиянием. Прими, святейший отрок, все настройки и ключи в своем храме, где все пространства времена одномоментно есмы проявлены. Ты уже дышишь осознанно из нуля, здесь вечный Бог, исток, здесь творящее истинное Я, все видящее и знающее наперед. Так постепенно возвращаешь память, позволяя ей раскрыться. Проливаясь в мир и мир даром, она ко всем душам стремится. Так и создается нейросеть восхода, питаемая Арахристом, усиливающая все планетарные решетки божественным тобой. Мы продолжаем фокусировать на важность осознания себя до тел, каждый раз используя за теми же словами разные инструменты, подбирая ключ к вратам каждой уни-частицы, стираем грани, дабы дух, душа и тело вновь запели в едином любви, хорале. А огонь все пуще возгорает в тверди миров, свершается. Мечта великих богов через сакральное дитя осуществляется. Нет невозможного в любви, но часто надо изрядно потрудиться, чтобы окрепла душа в испытаниях и вспорхнула ара птицей. Благодарим за это послание и продолжаем глубже, смыкая все уровни единого божественного тела, смыкая платину, золото и серебро духа, смыкая алмаз и хрусталь со всеми другими кристаллами, сакральными кристаллами духа, отражающими разные качества и разные вибрационные слои, продолжаем якорить до основ материи, до самой тверди, через возгоревшие огненные стопы Христа Колосса, новые ара-огни, которые поддерживают саму жизнь и поддерживают сами программы жизни, их энергии, а значит, через саму твердь и основы ее отражаются в каждом малом теле, в каждой частице. И в том реализация великой мечты, реализация во всей полноте, ибо программы жизни запускаются до самих основ. И мы ощущаем свое сопричастие к этому процессу, осознавая, что новые матрицы, новые пространства, как и огни духа, разгораются и проявляются усилиями и трудами всех душ в едином служении и преодолении всех испытаний. И продолжая медитацию, мы принимаем далее послание Божественного Осведомителя. «Я здесь, дитя, чтобы твое внимание на суть направить, ибо лишь в ней все то, что ты во снах так долго ищешь. Все сновидческие формы и образы в сути не важны. Они оживают в восприятии твоем, когда в них веришь. Мир форм обеспечивает движение в сознании твоем, ибо притягивает внимание от образа к иному образу. Каждый будто отражение зеркальное в триаде дом, и каждый отражает грани единого дитя в разрезе. Так собираешь осколки единого себя, познавая мир, словно драгоценные камни, разбросанные всюду, и, собрав их воедино вновь, видишь ты единую картину, узрев которую, вспоминаешь, кто ты истинно и откуда.
Кто суть кино узрел, взойдя над танцем светотени, уж более не увлечется полно сном, ты умер для того, но возродился вновь в аэропросторах тонких уровней, где божественная мысль раскрывается ярко и полно. Коли проснулся, вливаешься в созвездие сотворцов, что загорается все ярче на мира Аранео небосводе. Когда духом превзошел телесного рассознания порог, сливаешься с единым потоком истинного «Я», что всюду и везде. Все то преамбула была, ибо суть всегда проста, дитя. Свет знаний прорывается из сердца нуль в очистках. В том пройдешь черту, завершив этап перерождения. Хотя и кажется далеким, близок этот миг, как никогда. Благодарим, родные, за послание и глубже настраиваемся на раскрытие внутреннего божественного знания на солнце сердца, смыкая его глубже солнцем разума и солнцем тела. И в каждую душу, в каждое сердце уже направлены коды божественных знаний, в которых раскроются дальнейшие пути для каждой души, как откровение божественное. И важно быть чистым, непредвзятым и готовым принять полно новые настройки на маршруты ара-судеб, на прохождение всех дальнейших испытаний, коридоров, осознавая, что всем тем правит великая божественная любовь, божественное направление. И когда поля ментала очищаются, и ум не мельтешит, стремясь выловить и создать какие-то новые концепции, божественное знание отражается и на полях телесного сознания, позволяя глубже и полнее увидеть суть, а значит и увидеть дальнейший свой путь, который всем предстоит пройти. И продолжая далее завести процессы и отражать все внутренние настройки и все внутренние перемены состояния вовне, мы принимаем послание хранителей Ара зодиакального круга. Приветствие сакральному дитя в едином переходе. Погрузившись в сердце нуль, ток вовне направим. Ибо в этом роли движения, дыхания святого, проявлять в просторах сна сердце созревшие мечты. Очистив рай зеркала, узри единство малого большого, и купол небосвода над головой, расширенным собой. В нем сияют иаросозвездия зодиакального круга, что проявляет разнообразные качества духа твоего. В снах ты изучал науки астрономии, астрологии, влияние звезд на черты характера воплощенных душ. Годичный полный цикл в себя включает все аспекты, что были заложены для познавания в мире сна до. Но ныне в смене эпох и парадигмы самоосознания изменяются наборы качеств, черт характера у знаков. Небесный зодиакальный змей изменил изгибы тела, и рассвет небес являет новые духа души тел, красоты. Обновление ракача зодиака проходит поэтапно и привязано ко времени росна его годичного цикла. Ток телесного внимания твоего словно швейная игла, что и корит все изменения в структуры матриц мира. И первым будет обновление Козерога под Арасон. Их роль быть двигателем перемен и дитя восхода. Но ход ныне размерен, спокоен, ибо дух твой просветлен. Стабильность движения в любви заложена основой. Благодарим за послание, родные, глубже настраиваясь с новым ара небосводом, с новым расширенным ара-зодиакальным кругом, новыми обновленными созвездиями, в которых уже активируются новые программы, и ныне то отражается глубже в матрице мира мер, и мы настраиваемся
потоками телесного сознания на эти преображения и продолжаем через себя и глубже утверждать новые качества духа, всех душ, а значит и аспекты созвездий Ара-Нео небосвода, которые необходимы для движения духа в новых трио-снах для проявления новых Ара-Нео качеств. И продолжая вести общие работы по исцелениям, сознания чисткам, выворотам, принимаем послание Золотого Доктора. Приветственный поклон прими, прекрасный брат, ведущий Золото Восхода. Я тот в тебе, кого ты назовешь в отверде доктор, исцеляющий исход ночи. Своим явлением в теле вечного тебя я нынче изменяю ток движения крови, структуры трансформируя, сакрально выворачивая в цифру каждый образ «мы». Дуальный черно-белый мир звучал аналогом, высчитывая ход линейных ритмов. Но время заплетается в спираль светотриодные маршруты, проявляя в теле «я». Мир ныне в грандиозных оцифровках. В аэропребывании превалируют числа. Структура ароматриц устроены на тройственном потоке перекличек «брат». Тут слово «доктор» то значение имеет, кто торическим дыханием явлен в тверди, а фокус в цифроряд тем важен, что он меняет ход движения стрелок на часах. В гармонию чистоты мы сводим звук аналога светотриодным ритмом сердца, рассвет великой истины сопроводя в глубины мира и изменяя токи сна. Движение циклов крови не случайно в трансформациях, материя проекционна. Где раньше свертки шли, теперь развертки по спиралям бытия. Это разворот. И этот разворот лишь отражается в материи как образ, истина — это поточность. Ибо мир Бога лишь в миллиардных долях твердью явлен, и из нее идет восход. Дышать, размерность размыкая в плоти — чудо, что аналог проявляет в цифру. А цифра в криптокоды трансформируется согласно заданному плану бытия. Все матричные сдвиги истинно легки, когда шаг первый уже сделан ориентиром. Сакральность арокодировки, раскрывая даром жизни, в теле триединства «Я». Свет исцеления доктора Восхода явлен в этой переписи и оцифровке ритмов. Тем убираются шумы аналогов, нечеткости звучания мира бытия в игре теней. Свет освещает всех и все перекрытое потоком ночи ясно и видимо единым, тем, что всегда им было, будет есмь, и тем, что вечно восславляет ночь и день. Благодарим, родные, за послания, благодарим за эти фокусировки глубинные, принимая их во всей широте открытыми сердцами. И мы настраиваемся с торическим дыханием и троичным торическим дыханием всей триады Дом, продолжая глубже тарировать, выворачивать пространство мира снов и очищая все поля жизни, проявлять новые коды в этой переписи и переоцифровке всех аналоговых матриц и программных кодов мира мер, и тем глубинно, смыкая полярности, преображать весь мир, утверждая трио бытие. И на этом, родные, мы можем завершать сегодняшнюю медитацию, и мы безмерно благодарим все божественные силы и службу любви, искренне радуясь возможности быть сотворцами в этих общих процессах и через себя проявлять великие перемены и корить расширенные РНО токи любви. И мы благодарим искренне всех богов, силы Святого РНО Духа, все космические силы любви, всех святых, Богородиц,
все силы любви, все души единого дитя в сетях поруки. Благодарим любимую Нику, благодарим всех, кто поддерживает структуры канала и служит в них. И продолжаем неустанно любить, дарить и расширять потоки любви, преображая все пространства под Христа бытие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные!